Вот так мы слушаем апельсинчик. Ой, чуть не упал у нас кроссовок, да? Дочь так понравилось, даже плечами не передергивала, как обычно делать с новыми продуктами. Дочь вкусно, и у мамы тоже такой, смотри. И у папы. Сегодня 27 января 2013. Ну, давай, смотри, Дочек, вкусно, солнышко? Радость? Вкусно? Доча, что ты увидела в кладовке? Мама там одежду перекладывает. Вкусно? Радость? Конечно, вкусно. Все идут, любят апельсины, правда? Доча обувь все примеряет. <laughs> Будем уже скоро ботики носить. Вон там мама принесла кучу всякого. Доча их примеряет сначала народ.